Так что, нормально вроде. Поднимай, давай. О, подожди, компрессор сейчас накачает, подожди, блядь. Позже взяли Крайслер, даем басуху, дрожит асфальт. Прочувствуй этот вайб, 12 тэшек от прайд. Вот они держат тор, не видит далеко. Угоняем на топ, реально далеко. Я горячий как фу, эти бодают на пол. И пуляем как топ. Все по красоте.